Привет, ребята. Ну что ж, сейчас будем играть в какую-нибудь игру в Роблоксе. В общем, вы уже увидели мой ник. Вот, поэтому кидайте в друзья. Буду поднимать. Поэтому сейчас давайте найдем какую-нибудь игру. Так, давайте зайдем в Murder Mystery. Будем себе левел поднимать. Потому что у меня он первый теперь. Заходим. Вот, ребят, короче, смотрите, я зашла только что. Боже, ребят, здесь стало прям, ну, супер красиво. Здесь еще проход какой-то открыли, прям. Вау. Вау. Очень крутое обновление. Было бы круто, если бы еще всем давали ножи или все какие-нибудь ящики бесплатно. Было бы шикарно просто. Так. Угу. Так, leaders time make. Так. Ой. Кем бы мне стать? Давайте join servers. Так. Подтвердить делаем. Let's go. О, мне значок дали какой-то. Понятно, у меня 0 конфет, поэтому я ничего не могу купить. О, конфетка, конфетка, конфетка. Взяла. Одна конфетка всего лишь-то. Теперь 2. О, еще одна. 3. Блин, на самом деле очень крутое обновление. Очень даже. И да, спасибо, девочка, ты такая добрая. Да, только зашло. Ой, а почему так? Блин, ладно. Такая добрая девочка, просто офигеть. Ладно, пофиг. Оружие. Блин, так, обмен. Нужно 100 конфеток на 100 денег. Да, трэш. Блин, я не могу себе ничего купить пока что. У меня очень мало конфет. Печально, блин. Вот зачем она меня убила, хейвонка такая? Отвечаю. Так. Идемте, зайдем. Пока внутрь. Вау, это что? Офигеть! Это реально. Так, поднимемся. Офигеть, это кислород, вода, что это? Боже, это так круто. Блин, у меня еще тогда же была анимация, ну ладно. Офигеть, очень красиво. И страшновато немножко получилось, но все же обновление просто удалось. Очень красиво. Мне нравится, прям суперско. Ну, эти разработчики Murder Mystery могут удивить достаточно хорошо. Очень крутое обновление. И все выполнено красиво. Прям вот. Прям суперско. Теперь я буду каждый день здесь играть. И походу я поняла, сейчас вместо монет у нас тут конфеты. И типа эти конфеты можно теперь обменивать на деньги. Ну теперь так будет работать. И здесь вот это место теперь открыли. Раньше на него залезать даже нельзя было. А сейчас уже, блин, очень крутое обновление. Мне нравится прям. Ну, к сожалению, на это сюда нельзя, конечно, залезать, но все же. Я, походу, здесь еще не была. Посмотрите, здесь такой домик разрушенный. Из зомби просто. Так, туалет, понятно. И вот здесь вот что-то такое странное. Может, нужно понажимать, я не знаю. Так, ладно, ничего не действует. Вау, просто обломки. Здесь как будто все реально реалистично. Так, стоп. Ой. Подумала, что зомби просто двигаются, типа передвинулись. Ой, у нас игра, походу, начинается. Ну ладно, это же к лучшему. Почему мы так далеко сдалека прыгаем теперь, падаем точнее? Ладно, пофиг. Так, ну что ж, идем теперь выбирать карту. Я надеюсь, что карты тоже изменили. Очень надеюсь на это.
Это так бы было бы очень круто, на самом деле, если бы карту изменили. Так, один голос только мой. Да, трэш. Думаю, теперь в Murder Mystery буду заходить почти всегда. Чтобы покупать наживы ММ2, ну, то всякие за 2022 год Хэллоуина. Вот, все, у нас начинается игра, наконец-то. Так, я невиновна, понятно. Так, сразу будем собирать конфетки и куда-нибудь спрячемся. Здесь вот в этом месте раньше было прям светло, а здесь сейчас темнее сделали. О, конфетка. Так, вот конфетка, ура. Раньше здесь реально было темно, а сейчас уже темно. Тогда было светло. Понимаете, просто трэш. Так, все, пойдемте собирать конфетки и выяснять, кто мартер. Ой, там еще конфеты. Зайдем. О, тут много конфет. Очень много. Так. Ой-ой-ой. Здесь много конфет, но ничего не видно. Так, вот, собрала. Блин, где еще? Так, ну здесь, по-моему, больше нет, да? А, вон там есть, вот. Ура! Я собрала 8 конфет. Ух ты! Тут сразу 2 конфетки. 4! 5 штук у меня теперь. Ура! У меня теперь 13 конфеток. Ура! О, еще. Ой, тут какая-то девочка крутая. Офигеть, сколько здесь конфет, ребята. Вот, да. Кто, интересно, мартер? Ой, господи, вот этот чел. Просто все люди собирают конфеты, но я первая собрала. Ой, чел какой-то, он кинул свой ножик, но не попал, лох. Лох. О боже, он ко мне идет. Так, нужно бежать. Чтобы он меня вдруг не запульнул. Или не попал. Ура, мы победили! Ой, там нож почему валяется? Я собрала 17 конфет, это даже неплохо. Это очень неплохо. Нужно еще это всего лишь там 500 с чем-то конфет, и все. Так, ну, мне, к сожалению, нет этой анимации. Вот поэтому... О, у меня почти 2-й левел. Потрейдиться я пока ни с кем не могу, потому что мне 10-го левела, но все же. Что тут у кого-то? Подождите-ка. У кого-то Корблокс. Какой-то девочки Корблокс. Так, а ну-ка. Кто она бежит? Да, у нее Корблокс. Какой-то зеленый, что ли? Ладно, пофиг на Корблокс. Так, и смотрим, и я... Что? 3-й раз всего лишь играю, и уже убийца? Ошалеть. Я в шоке. Ну ладно. YouTube не бань только, потому что, ну блин. Потому что так надо. Так. Я буду собирать конфеты и убивать. Ха-ха-ха. Убираем. О, здесь много конфет, реально. Блин. Так. Пока никто не видел то, что я, то, что я мартер. Никто. Ну, хотя, ладно, один человек видел, и он успел убежать. А я успела ножик убрать, пока тут прибежал кто-то. Ну, собственно, я пока что тут собираю конфеты. И вот бы, чтобы эта девочка так сдохла. Есть. Все, я уже убила одну девочку. Пойдемте дальше собирать. Так. Супер скам. Девочка меня боится. Хотя, ну, надеюсь, она не думает, что это я. Я надеюсь. О, привет. Убьем тебя. Она не была шерифом. Блин. Мне кажется, меня спалили просто. Я еще одну убила. Ё-моё, она, оказывается, была этим шерифом. Лиана говнючка. Ну ладно, все же пофиг. Потому что я собрала 23 конфеты. Как много. Да, трэш, конечно. Ну ладно, ничего, все же.
Все же у меня теперь 3-й левел. А как так быстро-то? Ладно. Ой, ё-моё. Так, посмотрим, сколько у меня теперь этих денег. Точнее, этих конфеточек. Сколько у меня их? Так. 100, думаю, точно еще нету. Ё-моё, сколько у меня этих конфет? Тут вообще не понять, сколько этих конфет у тебя. Так, блин, я не знаю, как понять, сколько у меня конфет. Ну ладно, пофиг. Нифига, это что это за карта? Офигеть, это что это за карта? Тут, походу, новую карту добавили. Так, офигеть. Блин, очень крутая карта. Мне нравится. Так, ух ты, вау, это что? Это просто шок-контент, ребят. Это я в офиге. Сколько я спала, что не видела этого обновления? Вообще жестко. Идемте дальше. Это такой заброшенный дом, где прям все свалилось там, я так поняла. Но все же здесь очень много вот этих вот всяких конфет. И все разрушено, здесь все просто попадало. Так, туалет, как обычно. О, конфетка. И девочка стоит, которая была в прошлый раз шерифом. Спасибо, что убила. Так, конфетка еще. Вау! О, мы уже победили. Офигеть, это ферма, ребят. Я-то не была еще на ферме, ну, точнее, я не видела эту вот вещь, короче, карту. Вот. Я надеюсь, что сейчас будет 4-й левел, надеюсь. А, нет, еще нет 4-го. Печально, к сожалению. Короче, всем пока, ребята. Ждите следующего видео. Всем пока.